Друзья, всем привет! Вот такая красота у нас приехала сегодня на ремонт лобового стекла. Скол у нас не очень хороший, расслоения большие, потеря самого стекла в самом эпицентре, пятнышко останется. Ну что, будем делать, сделаем все возможное. Поехали! Пока поставили запечатывающим составом, выровнять нам надо поверхность стекла, не хватает большого фрагмента. Потом будем засверливаться и уже загонять полимер непосредственно в сам скол. Установили инжектор. Сейчас наполняем мы скол полимером. Расслоение, как я говорил, уже не очень хорошее. Скол поставили мы на финальную фиксацию. Вот такая лампа у нас тоже есть. Это мы брали на случай форс-мажора, если основная лампа, которой, кстати, тоже почти 20 лет уже скоро, выйдет из строя. Вот те же 365 нанометров. Сушат очень быстро, отлично. Ну, в общем, красота, да и только. Все, сейчас еще несколько минут и будем убирать пленку и смотреть, что у нас получилось. С данным сколом мы закончили. Все, сняли пленочку, зачистили, полирнули. Как и предупреждали мы в начале, большой все-таки фрагмент, который отсутствовал, оставил вот такой вот незначительный след. Во всяком случае, выглядит гораздо эстетичнее, нежели было у нас первоначально. Ну и все. Хотите отремонтировать свое стекло, у вас скол, поползла трещина, обращайтесь, всегда поможем. Все, на этом спасибо всем, кто смотрел нас. Всем пока.